Благодарны Тебе за жизнь, которую Ты даровал каждому и возможность каждому человеку на этой земле прийти, примириться, прийти в путь спасения, Господь. И мы благодарим Тебя, что до этого времени Ты довел, что Ты дал каждому то, что необходимо. Я дал прежде всего жизнь, дал жизнь вечную, дал примириться и покаяться, Господь что благодаря Твоей крови, Твоей жертве, но также Ты воскрес для нашего оправдания. Ты воскрес, чтобы мы дошли. Ты воскрес, чтобы мы победили благодаря Вере, благодаря Слову. Поэтому сегодня, да будут наши тела, да будут наши души отданы на путь Христов, на путь Божьей веры, живой, святой, благоугодной, чтобы нам не сообразоваться с этим веком. А удали, Боже, разрушь все, что нас, Господи, может влечет. И, Господь Боже, мы где-то смотрим. Помоги нам, Дух Святой, сформировать веру, Сформировать Божий Отец сильное, твердое буквы, решение идти за Христом каждый день принимать решение идти за Богом каждый день принимать решение идти за Христом. Аллилуйя, полагая свои, даже если надо жизни, потому что на это Дух Святой дает помазание и благословение, на это ты даешь Божий силу, потому что каждому дана благодать. Каждому дана сила, каждому дана от тебя, Боже, чтобы мы были теми свидетелями живыми, что наша жизнь она меняется, что наша жизнь она измененная, что мы идем туда вечные врата, в вечную жизнь, где мы увидим тебя нашего Бога, где мы увидим тебя нашего Спасителя перед которым мы сегодня преклоняем колени. Я прошу, Боже, благослови моих сестер, моих братьев, твоих дочерей, твоих сыновей, Господь. И благослови, Боже, нас всех вместе. Я благодарю Тебя, что мы можем вместе единым сердцем молиться, склоняться. Благослови каждый дом, каждую семью, чтобы нам пройти и дойти до конца. Ты сказал, что я есть пастырь добрый, что я проведу долиной смертной тени, и ты не убойся зла. Аллилуйя! Слава тебе, Господь, за это Божье решение и благословение тебя. Но мы, Господь, хотим всегда-всегда иметь мудрость. Ты сказал, просите мудрости, просите Боже разума, которого ты нам даешь сегодня, чтобы нам обновляться духом ума, чтобы нам, Господь, нужно когда где-то проявить доброту. Мы это знали и понимали, что тем самым прославится Отец, если вы принесете много плода, тем прославится Отец, если вы будете служить мне. Благодарю тебя, Господь. Аллилуйя за эту милость, за эту честь, которая нам дана быть теле Христа, быть Божьим тем орудием Христа в твоих руках, в твоем действии. Благослови моих братьев, служителей, которые уже приняли ответственность и служат. Благослови молитвенников, благослови всех-всех моих родственников, близких и родных. С Божьей во имя Иисуса каждый дом, да войдет особая благодать и сила, да будут разрушены все-все дела врага, чтобы он не замышлял против нас, потому что они не, не сбудется и не состоится никакая вражья сила и атака. Потому что ты сказал, что врата ада не одолеют церкви, поэтому ты ставишь своих служителей, ты ставишь свои дары, ты ставишь свое, ты даешь мудрость ту необходимую, чтобы церковь, она существовала, чтобы она церковь развивалась, чтобы церковь, она являла свет, она являла благодать Твою, Господь. Мы благодарны Тебе, Боже. Благодарны Тебе, Иисус. Благодарны Тебе, Святой Дух. Аллилуйя. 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 гимен, Господь, слава. Слава Тебе, Боже! Нам радостно, Господь, поднимать руки к небесам, открывать наши сердца пред Святым Твоим Духом. Культивируй, возрастай, созидай, Господь Боже, нас внутри, и да будет прославляемое имя Твое, да будет возвеличено имя Бога, да будет возвеличено имя Иисуса Христа. Аллилуйя во всех делах. Да будет прославлено и явлено действие Святого Духа. Благодарим Тебя за этот вечер. Благодарим Тебя за, за дальнейшее служение здесь, на этом месте. Молитвы, проповеди. Да будет это все, все, все во славу имя Бога. Имя Бога нашего. Святого Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. O